Илона Хацкевич, да. дружина Александра Хацкевича. Почти 25 лет мы уже вместе, в браке у нас двое детей, два мальчика. Как он изменился после того, как стал главным тренером «Динамо»? Как ваша семья, как в семье стосунки? Вы знаете, наверное, когда Муж посвящает себя работе такой, ну, будем сказать, и нервной, и ответственной, то семья иногда поступает со своими, наверное, чувствами. И поэтому, конечно, муж стал больше уделять внимание команде своим каким-то видением, и мы поддерживаем его полную силу. После того, как была пропозиция Александра Хаскевича стать главным тренером, делать это, не делать, как правильно это сделать, что вы порадовали ему? Вы знаете, как никогда не думала и не думая влазить в работу тренерского, получается, наверное, тренерскую работу. Поэтому, может быть, дома, когда муж приходит и рассказывает, то стараешься его перевести на более положительный лад. И обсуждаем только то, что, наверное, дома происходит больше, потому что дома он, появля... он кто появляется? Это, прежде всего, муж и папа. Что любит есть Александр Хацкевич? ему вы ему готовите? Найчастяще. Вы знаете, наверное, мой муж уже, как и я, предпочтение придает, наверное, салатам. Минимум мяса, наверное, рыбы, морепродукты. Мы обратили внимание, что третий матч в «Поспеле» он в одни и те же одежды. Черная футболка, черные брюки и э, ну, такие коричневые светлые взуття. Это на фарт? Да, это всегда. Я думаю, что очень многих семей, которые имеют отношение к спорту, есть такие, наверное, определенные моменты, которые должны, наверное, соблюдаться. И если есть фарт, то, скорее всего, одежда этому способствует. И если она нужна, значит, нужно ее одевать. Наступное интервью, когда мы будем записывать Александра Хацкевича, порадьте какие-то запитания, чтобы ему было приемно и интересно. А, вы знаете, наверное, расспросите его о рыбалке. При вас с собой. Вы знаете, я думаю, что рыбак – это мужское больше видение. И я думаю, что когда они приезжают на рыбалку, они должны еще отдыхать там. Он наслаждается рыб... рыбной ловлю, и они любят и на хищников ходить. И даже зимняя рыбалка тоже присутствует. Какие друзья в Киеве вообще, ну, семейные, если кто-то за свету футбола, например? С футбола? Ну, наверное, это те поколения, которые играла с моим мужем еще футбол. Из молодых тоже довольно-таки достаточно ребят. Давайте не будем называть фамилии, потому что я думаю, ребятам, которые еще играют в футбол, немножко не будет комфортно, так как он их считается тренер еще. А в кругу семьи это уже близкие довольно-таки люди. 25 років разом. Це взагалі в світі зараз редкость, величезна. Тем більше в футболе дуже багато якби, шлюбів розходяться. Як зберегти сім'ю в футболе від дружини от, тренера, з яким ви разом 25 років? Вы знаете, наверное, нужно уважать прежде всего человека, ценить его, любить. И все невзгоды, которые бывают, особенно и счастливые, и которые наступают моменты огорчения, злости, нужно это все проходить вместе, не отстраняться. И тогда, возможно, и дети, и, наверное, и бытовая ну, проблема никогда не будет мешать сохранять враг.